Первой на прием к педиатру, как на праздник, пришла Аниса Аушева. Мама решила отвлечь дочь от сопутствующих переживаний бальным платьем. В таком наряде бояться нечего. Прежде чем провакцинироваться от опасного вируса, нужно пройти медицинский осмотр. Маленьким пациентам измеряют температуру, слушают легкие, чтобы убедиться, препятствий для проведения прививки нет. К ней Аниса готова. Молодец, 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 умничка. Полиомиелит – инфекция, которая проникает в организм через пищеварительный тракт. Ее вирус способен сохраняться до 4 месяцев. Особенно остро встает вопрос о вакцинации летом и осенью, так как в этот период риск заразиться в разы выше. Коварный вирус передается также через немытые руки, грязные игрушки, предметы быта при вдыхании аэрозоля, образовавшегося при кашле и чихании. Причем симптомы вируса не отличаются от простудных. 90% случаев полиомиелит проходит как, можно сказать, простудное заболевание. Его нельзя определить, не бывает таких явных симптомов полиомиелита. На 10% случаев полиомиелит проходит при поражении оболочки головного мозга. Вот в этом случае идет поражение, вызывается параличи. Следующий в очереди на прививку Саид Накастоев. Мальчик спокоен. Врачи отмечают, прививать таких маленьких пациентов в разы легче, да и организм воспринимает препарат лучше. Пройдя осмотр и подтвердив, что мальчик полностью здоров, ребенку делают вакцину. О здоровье своих детей Фатима Баркинхоева позаботилась. У меня 3 детей, и я за прививки, то есть я всем делаю вовремя прививки. И сказать честно, и всем мамам советую делать прививки, потому что это безопасность наших детей. В первую очередь. Все вакцины, а это живая и инактивированная, в амбулатории есть в наличии. Запасов достаточно, препараты хранят строго по инструкции, поэтому переживать родителям не стоит. Идет соблюдение холодовой цепи. В селе часто выключают свет, и автоматически у нас включается генератор. И хранение этой вакцины, оно соответствует температурным режимам. И чтобы сказать, что мы не доверяем хранению этой вакцины, такого не может быть, потому что за этим тщательно следят. Выделяют 3 формы полиомиелита. Особую тяжесть составляет развитие бульбарного паралича, понтинная. Для этого вида полиомиелита характерно развитие паралича лицевого нерва, при котором происходит частичная или полная утрата мимических движений, и энцефалитическая. Врачи отмечают, необходимо продолжить защиту населения для создания коллективного иммунитета. Спасти от полиомиелита может только прививка. В Троицкой амбулатории можно сказать, что большинство делает прививки. У нас и военная часть здесь проводит вакцинацию, и у нас и родители были организованы. А вообще, примерно в день сколько вы прививок делаете? В день по 10-12 человек. Сроки проведения прививок против полиомиелита определены приказом Министерства здравоохранения Российской Федерации. Прививки обязательны и делаются детям с 3-месячного возраста 3-кратно с интервалом в 30 дней. В дальнейшем ребенку проводятся 3 ревакцинации. Первая в 18 месяцев, вторая в 24, третья же в 6 лет. Противопоказания есть, но они чрезвычайно редки и определяет их только врач. Амина Зязикова, Али Зязиков, Магаз 24.